Вот они. Я их провел через великие топи морей. Вот здесь мы прошли с ними по тайной лестнице. В темнолесье были там. Вот так мы прошли, да? Великий путь. Да. Вам понравилось? Да. Давай покажем болото. Вон болото, вот здесь. Тут мы были. Это вам не с мамкой. Это настоящие приключения, да? Давай скажем, что Аня сюда не ходила. Аня с Ваней, тут даже духа их тут не было. Камыши вам